Они подожгли нас, мама. В Екатеринбурге в обычной хрущевке на Сухоложской 6, что на Вторчермете, приключилась дичь дичайшая. Блондинка в розовой кофточке развела костерок под дверью соседской квартиры, в которой в этот момент находились двое малолетних детей и ни одного взрослого. Старшая девочка тут же позвонила маме, которая бросила работу и стремглав сорвалась домой, по дороге вызывая огнеборцев. Но их труды не погодились, ибо по картинке, снятой девочкой через глазок, видно, что следом за поджигательницей к двери подошел мужчина, ну, видимо, ее муж, и костер затоптал. По крайней мере, отражение огня в металлической двери напротив исчезло. По словам мамы, перепуганных поджогом детей, впрочем, долой себятину, цитирую потерпевшую по паблику «Инцидент Екатеринбург». Когда приехали правоохранители, сосед с балкона кричал о расправе, что застрелит своих соседей. Несколько лет назад у него уже конфисковывали оружие. В данное время неизвестно, есть оно или нет. Данные факты произошедшего были зафиксированы органами. Одного из поджигателей забрали оперативники, а их двоих детей– ПДН. Но поджигательница уже к 3 часам ночи вернулась домой. Детей тоже вернули. На следующий день мужчина, находясь в состоянии опьянения, бил ногой в дверь потерпевшей и угрожал расправой. О том, что подожгут квартиры, они говорили и кричали на весь двор. Участковый был поставлен в известность, но ничего не предпринято. А впереди новогодние праздники. И как-то боязно и страшно, не знаешь, что ожидать от таких соседей. Конец цитаты. Понятное дело, что в Интерсети в комментариях к этой новости люди навалили кучу по поводу таких соседей-агрессоров. Но толку от печатания букв на виртуальных просторах крайне мало. Важно ведь, что скажут, а еще лучше сделают полицейские в офлайне, где, собственно, и развела костерок блонда. Пока в МВД Екатеринбурга маму с 2 детьми успокоили словами. Цитирую по «Инцидент Екатеринбург». В настоящее время полиция проводит проверку, в ходе которой даст правовую оценку инцидентам. При повторении фактов агрессивного поведения правоохранители просят жильцов незамедлительно обращаться в дежурную часть для оперативного пресечения нарушений общественного порядка. Конец цитаты.